Всем привет! Снова поговорим о ручнике. Я удалил то видео, которое я выложил, 2 способа подтянуть ручник, по причине того, что я был неправ. Я тут согласен, но опять-таки в комментариях под видео никто мне... в самом-самом конце мне что-то там кто-то написал, какую-то там полосочку подковырнуть, но толком не объяснил. Я, да, согласен, тут мой косяк. На форуме мне уже человек на крета-клубе подсказал, что я туплю. И он нормально это подсказал, а не как некоторые, ты там умник, не умник. Сами вы все умники. Возьмите и покажите, как это сделать. Сейчас покажу, почему я так закосячил. И покажу, как действительно его за 2 минуты подтянуть. Вообще прям элементарно. Блин, аж самому смешно, но у меня есть причина. Сейчас будет видно, почему я забыл про эту заглушечку. Во-первых. Во-вторых, все-таки добавлю тот способ, как снять тоннель. Мало ли кому-то, может быть, будет полезно, как он снимается в дальнейшем. И добавлю про антискрип этой зоны. Ну, в общем, то же самое все добавлю, но только в первую очередь покажу, как правильно подтянуть ручник. Ну, кто не ошибается? Не ошибается тот, кто ничего не делает. А умничать просто в комментариях и сразу там тыкать, выкать любой сможет. А вы нормально... Вот реально человек на форуме мне нормально обратился и подсказал. Без всяких ты, вы, умник и т.д. и т.п. Так что я нормально к критике отношусь абсолютно. Пишите в комментариях, если я где-то не прав, пишите, буду исправляться. Но, опять-таки, не знаю, там, вы думаете, все так просто? Тем более, когда мысли плывут. И я был еще на эмоциях после перестановки климат-контроля, что я снимал всю эту целиком и добрался. И, ну, забыл про действительно тот способ, который именно заводом предусмотрен. Все, хватит болтать, сейчас покажу. Ну вот она, есть заглушка, подковыривается сверху отверткой, вытаскивается. И вот он, болт регулировочный. Вот мы немного просто ставим. И все, спокойно подкручиваем. Вот так. Ну вот, тот был нормальный способ, это я на другой крете на товарища показывал, а у меня эта заглушка заклеена. Я когда весь бардачок обешумливал, я ее заклеил, я забыл про нее вообще напрочь, что она там существует. Ее можно как бы вырезать, но даже не буду это делать, пускай так и будет. Все, я ручник подтянул, проблем с этим нету. Те, кто писали мне, что вот эту снять нефиг делать, снимается вот эта задняя стенка, вы капец как неправы, потому что когда я снимал весь тоннель, она, во-первых, вот тут на клипсах по краям держится очень сильно, и где-то вот в этом районе выпуклости этой, снутри с этой стороны саморез закручен, и с этой стороны саморез закручен. И, блин, ну, если реально не знаете, как это делается, то зачем пытаться еще не просто подсказать, а пытаться обосрать меня в комментариях? Ну, смысл? Я просто снимал туннель этот, и я видел, что ее можно снять. Она на клипсах стоит, да, у нее по бокам там такие, причем оранжевые какие-то клипсы, желтые. Ее можно выдернуть. Но я попытался на снятом тоннеле ее выдернуть, она не выдернулась. Потом увидел, что там 2 самореза закручены. Выкрутил саморезы, попробовал без них вытащить, тоже не смог. То есть, ну, нужно усилие прям сильное приложить. Нафиг оно нужно, можно что-нибудь отломать. И это не тот способ, который действительно должен быть. Вот он в подлокотнике, тот нормальный способ, который завод придумал, чтобы ничего не разбирать. Там дело 2 минут, чтобы его подкрутить. А задняя стенка снимается только лишь потому, что у китайцев сзади стоят воздуховоды. И эту стенку можно поменять. И все. Только для этого она сделана съемная, а не для того, чтобы ручник оттуда подкручивать. Так что всем спасибо за комментарии и за это. Пишите, если я не прав, пишите, но только нормально пишите. Все мы люди, все мы ошибаемся, тем более я это
Не тупо там для количества видео делаю. Просто я то, что делал, я то и снимаю, показываю. Может, кому-то пригодится. Потому что я то же самое во многом был первопроходцем. Там что-то снимал, я не нашел, где это, что, как делается, там, как ставится. Поэтому и хочу поделиться, чтобы люди другие было проще уже. Тем более, что я прошел этот путь, и почему бы не показать, как это сделать. Так что все, сейчас добавлю еще видео по поводу снятия самого вот этого тоннеля среднего. И по поводу, как район резеток от скрипа избавиться. Надеюсь, что на новых машинах нету этого скрипа, но вот на 16-м году точно был ужасный прям скрип, который в прошлую зиму решался массово, на всех форумах трещали о нем, что от него избавиться не могли. И могу сказать, что да, можно туда побрызгать силиконом, можно туда там смазки какой-то набить, это все временно. Только Моделин поможет на этот. Все это пройденные варианты, мазалось и смазками, и брызгалось. Это все время какое-то держится, потом за счет трения деталей эта смазка выдавливается, и он опять начинает скрипеть. Может через месяц, может через 2, может на следующую зиму опять начнет скрипеть. Оно вам надо. Заклейте Моделином и все, и забудете про него. Ну все, добавляю видео. Все, всем пока, подписывайтесь и комментируйте. Ставьте лайки, комментируйте, давайте жить дружно и весело. И помогать друг другу. На данный момент снимаю центральный вот этот тоннель. Сейчас расскажу, как его снять. В принципе, делов на 5 минут, там 10 от силы. Значит, смотрите. Открываем бардачок, подлокотник. Вот там у нас два вот таких вот болта закрученных. Я их откручивал вот такой отверткой на 10 головку. Выкручиваем, закрываем. Потом что я сделал? Вот такой лопаткой с уголочка поддеваем, тянем за край, ну вот так на себя, и лопаткой поддеваем, он раз отщелкивается. Кожаный чехол, мы его вот так внутрь уберем. И за края аккуратненько так раз на себя выдергиваем рамку. К рамке подключен один разъем, вон он. Отключаем разъем, убираем рамку. Все. Рычаг, чтобы не откручивать, я вот так продел, осталось. Потом лопаткой вот тут поддеваем, какой-нибудь кривой, поддеваем вот эту зону. И потом на себя выдергиваем. И отключаем тоже здесь 3 разъема. Где они там упали? Вот они. Просто их отключаем. И, кстати, смотрите, что многие там, да и я мучился с этим скрипом. Я проклеивал прям вот по кругу все крепления, которые тоже соприкасаются Моделином. Прошлой зимой меня просто этот скрип убивал. Сейчас все нормально, в эту зиму ни разу я его не слышал. Все, это мы убираем. И вот там я чуть-чуть тоже проклеил поверху. Тут у нас еще два болта точно таких же, откручивал этой же отверткой. Вот это интересный момент, как ее выковырять, чтобы не повредить пластик. Я для себя сделал вот так. Уже так как все откручено, поднимаем полностью его и вытаскиваем чуть-чуть назад, упираем в ручник и давим, и все, она отщелкивается. Таким образом мы ничего не повредим. Ну и все. Теперь вот осталось вытащить. Так, ну вытащить это уже в принципе не проблема. Вот такие дела. Забыл еще сказать, что вот, вот еще один есть. Его нужно вот так пальчиком с краешку придерживать и отверткой потихоньку выкручивать серединку, а потом за серединку он полностью выдергивается. И с этой стороны то же самое. Забыл еще сказать, что вот, вот еще один есть. Его нужно вот так пальчиком с краешку придерживать и отверткой потихоньку выкручивать серединку, а потом за серединку он полностью выдергивается. И с этой стороны то же самое. Вот он.